Всем привет! Принесли сабвуфер, который, по рассказу владельца, перестал работать, после чего загудел и запахло дымом. После включения в сеть действительно появляется дым и отчетливо слышен гул из динамика. В данном случае паниковать не стоит. Сперва обесточиваем сабвуфер и скрываем пациента. Добираемся до главной платы и ищем поврежденные элементы. Нашел микросхему, на которой отчетливо видны следы перегрева. Извлекаем плату и осматриваем ее, дабы выявить наличие неисправных компонентов. Компонентов с видимым дефектом больше не нашел. Несколько ножек микросхемы уже отделены от ее корпуса, что облегчает процесс извлечения самой микросхемы. Далее выпаиваем нашу микросхему. Удаляем оставшуюся ножку. На камеру не видно номер микросхемы. В данном случае это микросхема TDA2030A, служащая для усиления входящего сигнала. У нас на рынке данная микросхема стоит порядка 75 центов. На AliExpress за $3 можно приобрести 10 штук. Столько мне не нужно, поэтому заказал 2 штуки на eBay за 77 центов. С расчетом, чтобы осталась одна запасная, в случае неисправности других компонентов, повлекших за собой выход из строя одной из микросхем. Очищаем посадочное место для новой микросхемы. Удаляем излишки припоя. Оплетка для удаления припоя закончилась, поэтому использую обычный провод. Предварительно нанес на него флюс. Далее устанавливаем и припаиваем новую микросхему. Очищаем плату от оставшегося на ней флюса. Торчащие ножки микросхемы также удаляем. Устанавливаем плату, подключаем все на место и делаем первый запуск. После проверки работоспособности всей платы проверил микросхему на нагрев. За это время работы температура не увеличилась.
Перед полной сборкой заменил старую термопасту. Собираем сабвуфер в обратном порядке. На этом ремонт окончен. Если понравилось видео, ставьте палец вверх. Всем пока.